Это рано или поздно все равно произойдет. То есть у нас, по сути, нет там другого, наверное, такого успешного пути, чтобы развиться, кроме как пойти правильно в рынок агро, раскачать его и стать там одним из лидеров в Казахстане. Смысл в том, что, допустим, та же Америка к своему продвинутому агрорынку шла где-то около, наверное, 100-150 лет. То есть методом проб и ошибок она пробиралась, и сейчас у них агроотрасль является там крутейшей, да, в мире. Но они шли к этому долго. То есть у нас тоже есть вариант, или мы там будем идти долго, да, мы недавно, не так давно получили там независимость, или есть вариант перенять опыт, собрать сильные умы вместе и туда пойти быстрее. Всем добрый субботний день. Пока я вижу у нас людей, интересующих темой агро, не так много. Надеюсь, будет увеличиваться количество. Меня зовут Ернур Айдаркин, я являюсь исполнительным директором агродивизиона Кусто Групп, международной группы компаний. И сегодня хотел бы рассказать немного о нашей группе, о наших планах и о том, почему для нас именно сейчас агронаправление становится стратегически важным и что мы собираемся в этом направлении делать. И, наверное, возможно, пару советов для вас и такой в конце немного приоткроем, как мы собираемся свой кадровый резерв формировать. Сейчас то, что мы тенденцию замечаем, все-таки очень тяжело где-то найти хорошие кадры в агроотрасли нашей Казахстана, хотя это парадокс, потому что потенциал огромный, есть очень много больших, очень развитых, крутых компаний, именно и американских, и других зарубежных, и в других странах. Это очень-очень престижная профессия, и люди, работая на этой профессии, зарабатывают очень достойные деньги и ведут достойную жизнь. Тогда обо всем по порядку. Сначала хотел бы вкратце вас с нашей группой компаний ознакомить. Кусто Групп. Что это такое? Здесь вот вы на экране можете наблюдать, что такое Кусто, да, там для нас это такая целостная команда, пусть из большого количества людей. У нас работают порядка 8 тысяч сотрудников в 10 странах мира и на более чем 3 континентах. Есть 5 основных направлений, это агронаправление, нефтегазовый сектор, строительные материалы, development и Вьетнам. Достаточно большая группа, стремительно растущая, с оборотом более $1 миллиарда. И наверняка вы видели по городу там где-то много представителей наших брендов, то есть сейчас и новая сеть фастфуда Wendy's заходит от нашей группы сюда. Сеть ресторанов, это и заправки Компас, которые вы, возможно, на Востоке где-то встречали. У нас есть в Израиле завод по производству красок. В Украине мы агро занимаемся. И очень-очень много направлений. То есть во Вьетнаме мы строим большие жилые комплексы. И из всего этого, будучи достаточно успешными, то есть у нас в составе есть и нефтедобывающая компания. Почему агро? Почему туда роль и интерес зашел? Все это началось с 2011 года на Украине. На Украине мы начали развивать именно растениеводство. И за какие-то 8 лет этот холдинг, он из такого более утопающего, когда мы его приобрели, превратился в один из лучших холдингов на Украине. Это уже вертикально интегрированная компания, которая включает в себя и элеватор, и команду фарминга, то есть именно в части растениеводства, и команду, которая занимается там ягодными проектами, молочными проектами, это логистика. Там у нас уже работает более 400 людей, и компания там по многим показателям является одной из таких достаточно успешных в Украине. Здесь вы можете увидеть такие основные показатели по нашему проекту в Украине. Вот, кто на агронома учится, он, наверное, может посмотреть.
сравнить, это вот показатели по урожайности на Украине средние, по озимой пшенице и кукурузе, и показатели те, которые достигает наш проект. Они в среднем на 30-40% выше, в первую очередь за счет использования новых технологий. Вот вы внизу можете увидеть ряд мер, которые помогли нам там стать успешными. И вы все сами сейчас понимаете, что в агро сейчас IT не меньше, чем в других сферах. И самое важное здесь в агроиндустрии — это правильное формирование database, правильное формирование данных, понятие взаимосвязи, какие данные как влияют на какой результат, и правильное его использование. Если говорить вкратце, когда мы туда пришли, на Украину, с этим проектом, там процветало и воровство, команда была демотивирована, результаты были слабые. И за 8 лет банк земли увеличился в 2 раза, там сейчас 25 тысяч гектар земли. Ну, что по казахстанским меркам, по урожайности, это как 100 тысяч гектар земли в Казахстане. То есть, достаточно такая крупная компания. И самое главное, мы там успели сформировать сильную команду. Сильную команду, которую нужно формировать не какими-то, наверное, такими жесткими движениями, в плане там кого-то менять, кого-то наказывать, а именно нужно правильно воспитывать. И там есть вот этот сильный костяк. Теперь этот костяк, соответственно, мы уже поработав в Украине, через себя это все пропустив, появилась идея именно на своей родине, в Казахстане, заниматься агронаправлением, развивать эту индустрию. И все началось в Казахстане с проекта Казбиф. Этот проект уже существовал, мы стали его мажоритарным акционером в 2018 году и сделали ряд инвестиций в компанию. О компании Казбиф кто-то слышал? Возможно, нет? Вот, Майра слышал. Компания — это производитель мраморной говядины, да, номер 1 в Казахстане. Очень вкусное мясо, советую попробовать. Продается в метро, продается в ресторанах, в отелях, везде. То есть это, по сути, если взять Казахстан и сравнить вот эти американские стейки, это вот аналог у нас в Казахстане. Очень вкусное мясо. Вы купили эту компанию. Компания занимается животноводством, у них мясокомбинат, репродуктор, откормплощадка. Но опять же, да, на тот момент, когда мы заходили туда, там, по сути, активы были равны пассивам, нужно было доинвестировать, нужно было поставить систему. И в этом направлении мы начали двигаться. Прошло где-то около 1,5 лет, и уже идут очень хорошие показатели. Объем мощности увеличился по заводу в 3 раза почти. Новая откормплощадка нам построена. И я просто к чему веду сейчас, чтобы вас большими данными не грузить. Смысл в том, что работая еще во втором проекте, вот этот интерес постоянно он сам разжигался и разжигался. Я сейчас уверен, не так много людей, которые вообще верят в агропотенциал Казахстана, да, потому что часто об этом говорят, но мы там видим то, что где-то там к результатам мы идем медленно. Но мы это верим и поэтому туда пошли, потому что ничего на нашей группе не мешало бы, наверное, заниматься теми же отраслями, которыми мы занимались. Потому что агроотрасль, она перспективная, но она очень емкая по инвестициям. Туда нужно много вложить усилий. И в части денежных, и в части людских. Откуда появилось у нас понимание перспективы в Казахстане именно агроотрасли? Тут тоже где-то небольшой ряд данных, сравнение американской и казахстанских рынков агро. Вы можете видеть, что в Америке 400 миллионов гектар земли и 216 миллионов гектар земли в Казахстане. То есть у нас земли, по сути, сельхозназначение в 2 раза меньше. А мясо мы, видите, 42 миллиона тонн производит США, и мы производим 1 миллион тонн. Мясо мы производим в 42 раза меньше. Урожайность в зерновых в Америке 8,5 тонн на гектар, и мы делаем от 1,5 до 2 тонн. По факту, вы увидели 1 миллион тонн,
мяса, но потенциал Казахстана, потому что только 30% пастбищ используется, производить на первом этапе. Можно эту машину разогнать до 7 миллионов тонн. Почему все это очень актуально? Согласно данным ООН, если вы почитаете, в 2050 году население Земли оно превысит 9 миллиардов человек. Вы какого года в среднем здесь находящиеся? Ребята, 98-й, 7-й, такие года, да? Ну вот смотрите, в 98-97 году население Земли было где-то около 5 с копейками миллиардов человек. То есть, когда вы родились, да, примерно в этот период. Пройдет там какие-то там 60-50 лет, и население Земли почти в 2 раза увеличится. Кроме этого, увеличивается продолжительность жизни. То есть, грубо говоря, люди будут дольше жить, и их будет становиться все больше и больше, поэтому их надо всех кормить. Если вы почитаете, наверное, отчеты журнала «Экономист», если читаете, раньше, лет 50-60 назад, ресурсы, которые Земля могла произвести, народ, вообще человечество, оно успевало потребить, скажем, за год она потребляла тот ресурс, который Земле стоило за 2-3 месяца восполнить. Сейчас идет обратная уже тенденция, и поэтому есть понимание, что ресурсов хватать не будет. Чтобы ресурсов хватало, нужно развивать агроотрасль и производить все. Это и мясо, это и пшеницу, все продукты продовольствия. Поэтому в этом направлении Казахстан, будучи 9-й страной в мире, если не ошибаюсь, 5-й по сельхозугодиям, в 5-ке по пастбищам, у нас на самом деле сейчас для занятия бизнесом недорогая земля, 40% людей живут в селах. То есть почему бы совсем этим потенциалом это правильно рынок не раскачать? Потому что, все равно для всех не секрет, да, то, что есть такие немного настроения, особенно у молодежи после университета. Многие хотят переехать куда-то жить, хотят уехать, попробовать, где-то чем-то недовольны здесь, в стране, да. Оно же все с чего начинается? То есть есть один вопрос система, но другой вопрос это развитие, да, развитие экономики и уровня жизни. У нас, в принципе, есть полный ресурс, чтобы этот уровень жизни раскачать и поднять. Просто в этом направлении, нужно двигаться. Поэтому, видя все это, мы понимаем то, что это тот рынок, куда стоит идти, да, потому что у любого вида деятельности есть ресурс, да. Есть ресурс у нефтяных компаний, мы сами нефтедобычей занимаемся. Есть ресурс, у тебя есть, ты берешь какое-то месторождение, у тебя есть понимание 5 миллионов тонн, 3 миллиона тонн нефти, 10 миллионов тонн, все это ресурс. Когда ты его исчерпаешь, все, этот бизнес заканчивается. И то же самое со многими другими элементами. Ресурса нет, по сути, если правильно использовать у солнца, воды, земли, то есть земля будет давать траву, скот будет правильно развиваться, да, то есть пастись на этой траве, и оттуда можно уже наладить производство и мяса, и прочего. То есть рядом с нами огромные рынки, такие как Китай, есть рынок России, Иран, Арабских Эмиратов, то есть большой пул туда, куда можно нашу вкусную казахстанскую говядину экспортировать. И просто, чтобы вы понимали, да, то есть зачем все это надо. Мы сейчас этим занимаемся, другие компании занимаются. То есть это рано или поздно все равно произойдет. То есть у нас, по сути, нет другого, наверное, такого успешного пути, чтобы развиться, кроме как пойти правильно в рынок агро, раскачать его и стать одним из лидеров в Казахстане. Просто вопрос. У нас сейчас очень много партнеров, я о чем чуть позже расскажу. Один из них, Эдвард Баумгартер, сидит здесь. Как раз мы его пригласим, он потом расскажет о своей деятельности. Но смысл в том, что, допустим, та же Америка к своему продвинутому агрорынку шла где-то около, наверное, 100-150 лет. То есть методом проб и ошибок она пробиралась, и сейчас у них агроотрасль является крутейшей, да, в мире. Она приносит огромный объем ВВП. Все, кто заняты в этой отрасли, очень достаточные, хорошо обеспеченные, гордые люди.
то есть не как у нас там ауылдарда, да, там ходят там со скотом, они могут и ездить там за границу отдыхать, и детей в хороших вузах обучать, и вести достойную жизнь. Но они шли к этому долго. То есть у нас тоже есть вариант, или мы там будем идти долго, да, мы недавно, ну не так давно получили там независимость, или есть вариант перенять опыт, собрать сильные умы вместе и туда пойти быстрее. Поэтому нам здесь, как бы нашей группе и вообще Казахстану нужны будут такие заинтересованные, сильные молодые ребята, которые готовы будут в этом направлении двигаться. Что мы делаем с Кусто? Как я уже говорил, у нас есть 5 направлений, и я сейчас про направление агро рассказываю. Мы хотим выстроить полную целостную экосистему, участвуя во многих частях ее проявления. Ну, если проводить, наверное, идеологию там со здоровьем человека, если там не принимать комплекс мер, да, это в части и правильного сна, занятий спортом, в части ментального здоровья, правильного питания, тяжело получить такой, ну, какой-то идеальный, да, там, энергичный организм. Поэтому то же самое с агроиндустрией. Чтобы эту отрасль трансформировать, нужно заниматься на каждом этапе из ее цепочек правильным направлением, да? И все начинается, вот если мы говорим про конечный продукт, когда мясо, все начинается с семян, потому что этих бычков надо чем-то кормить. И здесь как раз таки мы работаем с компанией Valley. Valmont — это американская компания, то есть тоже гигант, лидер в своем направлении по производству ирригационного оборудования. И с компанией BASF, вот у нас совместное предприятие было создано, Cass-Seeds. Я сейчас понимаю то, что все-таки я вспоминаю себя, вот, наверное, на 4-м курсе, да, на 3-м курсе, где-то чуть тяжело понять, зачем это, почему это важно, то есть зачем мне сейчас об этом рассказывают. Но смысл такой, то, что в агроотрасли она такая вся цикличная. То есть, по сути, тот там кусок мяса, который ты сейчас кушаешь у себя на столе, он занимает примерно, наверное, 2,5-3 года, чтобы он получился. Потому что вначале нужно засеять семена, там ячменя, кукурузы, они должны вырасти, должен получиться какой-то урожай, должен родиться теленок, его нужно этому теленку скормить, накормить, его потом нужно правильно откормить на откормплощадке, потом его сделать забой, переработку, и в итоге получается мясо на прилавке. И вот это вот полный идет как раз таки цикл. И вот, как я уже говорил, мы же не хотим долго к этому направлению идти, да, там 100 лет, 150 лет к развитию рынка в Казахстане. Поэтому мы пригласили сильнейших американских, наверное, лидеров в этом направлении в мире. И вот с ними работаем. Это с компанией Valmont мы меморандум заключили, с компанией BASF мы создали совместное предприятие. То есть подробнее, мы думаем, через 2 недели мы хотели бы провести лекцию именно по семеноводству, кому это будет интересно. Вот как раз представители у нас сидят, это Серик Рамазанов и Эдвард Баумгартнер. Серик у нас финансовый директор компании Cass-Seeds, Эдвард Баумгартнер — это генеральный директор. И если вот так разобраться, да, тоже, как мы здесь все в агро оказались. Серик, он сам финансист, по своему опыту в 4-ке работал в Ernst & Young, да, Серик, если не ошибаюсь. Вот сейчас он здесь занимается именно агронаправлением. Я тоже финансист, работал в KPMG, потом работал в нефтянке и пришел сюда. Ну, Эдвард, это дело его жизни, он уже порядка 40-50 лет именно семеноводством в Америке, в Пуэрто-Рико занимается. И просто смысл в чем? То есть мы где-то, каждый из нас в какой-то момент жизни понял, что вот здесь есть возможность, потому что, смотрите, мы вот говорим в жизни, каждый человек где-то достигает или не достигает успеха, да? И почему так происходит? И есть ряд причин, начиная с детства, да? Это воспитание дома, это образование, какое ты получил, это какие-то изначальные там, при рождении данные способности. Но немаловажный момент, если вот так анализировать, это видеть возможность. Вот говорят же, удача, да, там,
там Бахжанда, да, у кого-то есть удача, а у кого-то нет. И тут такой спорный вопрос, да, или это происходит так, что эта удача там специально выборочно кому-то дается, а кому-то не дается, или же другой момент, да, удача дается всем, но есть те, кто могут видеть возможности, а есть те, кто, ну, предпочитает глаза закрывать и пропускать их. Поэтому я просто к чему веду, то есть вот здесь и Серик, то есть я там, и молодые ребята, и постарше ребята с разных направлений мы объединились здесь, потому что, наверное, каждый из нас где-то увидел возможность в этом направлении. Поэтому я просто хотел бы сегодня, наверное, чем-то вас техническим не грузить, но рассказать про наши планы и показать вам, какую возможность есть. Потому что в Казахстане это все будет происходить. И то, как вы в данный момент решите, чем заниматься, оно тоже будет влиять там на ваше будущее, да? Поэтому здесь тоже как бы учитесь пользоваться интуицией, чувствовать какие-то возможности, куда заранее стоит идти, куда заранее не стоит идти. Вот поэтому, что я и говорил, в этом направлении мы строим полную экосистему. Это, по сути, будет агродивизион в Казахстане, в котором будет задействованы порядка, наверное, от 1500 до 2000 человек. Сейчас здесь в нашем направлении работают около 600 человек. Это и Казбиф, это фарминговая компания, это Кассиц. Мы в скором времени думаем развивать направление трейдинга, возможно, элеваторный бизнес. То есть очень много направлений будет выстраиваться в эту цепочку. И мы заметили такую тенденцию, что вот там у тех же агрономов, да, тяжело иногда брать человека с 30-летним опытом работы и пытаться его переломать, переделать. Потому что мы, когда говорим, мы берем американскую модель развития, соответственно, они что-то делают по-другому, и раз у них все получается, они что-то делают правильно, наверное, да? И по-хорошему надо бы взять это и использовать. Ты можешь это понимать, ты берешь эту модель, пытаешься использовать, но твоя команда не всегда она ее впитывает и готова принять. Ну, потому что там, я не знаю, там дядя Вася агроном, он там сеет кукурузу по-своему уже 30 лет, и он там скажет: а что ты мне рассказываешь? Мы вот так вот делали нормально в советское время, все нормально было, да? Поэтому мы хотим эту команду разбавить. И мы хотим набрать такой молодой кадровый состав, ребят, которые готовы будут в нашей команде двигаться и дальше развиваться. То есть, если мы говорим про тех же агрономов, вот у Эда есть огромный опыт, он потом расскажет, и ребята бы с удовольствием потом отобрали бы пару молодых ребят, которые присоединились в команду, были бы рядом с Эдом и учились бы постепенно. То есть, ну, почему, если есть возможность, там, не учиться у тех, кто самые лучшие, да, в своем деле. Поэтому сегодня не так много народу, но я надеюсь, может, вы знакомым передадите, расскажете. Мы в течение 2 месяцев планируем проводить лекции от разных наших лидеров по каждому направлению. Вот, как я говорил, будет Эд, Серик о своем опыте расскажет, расскажут ребята и агрономы приедут, и R&D специалисты, да, которые именно изучением занимаются в части агрономии, наукой именно. Приедут ребята, которые и работают с животными, то есть поэтому... И на самом деле все эти ребята, они на каждом этапе своего успеха достигли. То есть у каждого там по 100-150 там, человек там, в подчинении, каждый там уже сформировавшаяся личность, и все они не так, то, что просто там ауылдан келді там, и делать нечего, пошли работать в агро. Нет, они многие разные направления посмотрели, учились многие за рубежом и осознанно сделали выбор. И, наверное, для вас на данном этапе тяжело принимать сразу какой-то выбор, но по-хорошему бы задуматься, да, когда ты слушаешь какого-то человека, который прошел определенный путь, но в данный момент почему-то сделал такой выбор. И что на это повлияло? И попробуйте через себя пропустить. Может, есть смысл попробовать. Поэтому вот, ребят, сегодня надолго не буду затягивать, но смысл такой. У нас большая группа, сильная команда. Мы хотим активно двигаться и уже двигаемся в агро, строить что-то новое, достойное, о чем потом можно будет с гордостью, наверное, рассказывать. Там я вот сам даже представляю, если там прошло какое-то время, и ты там потом детям рассказываешь, что там какая-то отрасль построилась, и ты в ней участвовал. Ну, почему бы нет, да? То есть ты не рассказываешь, что ты просто где-то работал, потому что ты зарабатывал деньги. Поэтому контакты мы тоже оставим.
Звоните, спрашивайте, приглашайте ребят, ну и вот будьте активными. По итогам этих двухмесячных лекций мы хотим составить такой пул кандидатов и с этим пулом кандидатов поработать. Уже предложите практику, возможную работу, может какое-то менторство взять. Вот. Так что видите возможности и давайте присоединяйтесь к команде. Pardon my handicap of not speaking the Russian language yet, or Kazakh language. It's very exciting for us to move to Kazakhstan and help change agriculture here. And what's even more exciting is being in front of young people who want to make that happen. And I'll put all the experience I have to work to try and teach what I know, how to bring the technology from the US here to Kazakhstan. It makes the most sense just to jump from where we are today to the latest and greatest technology here in Kazakhstan. So I view agronomy as taking the science to a practical level on the farm. And so during my opportunity to speak to you, I'll show you some of the different technologies that we use to develop new seed products, and we'll actually be starting that in Kazakhstan next year. So with that, I look forward to seeing you in a couple weeks. У вас был слайд, где в США показывается то, что используется 400 миллионов земли, а в Казахстане 216. Вот эти цифры вы имеете в виду могли бы использоваться, либо же они уже на данный момент используются? Нет, мы говорим, что в США 400 миллионов гектар сельхозземли есть, а у нас 216 миллионов гектар сельхозземли есть. Да, но у нас используется, конечно, очень мало. Из тех же пастбищ у нас используется из 190 миллионов гектар пастбищ, у нас используется 30%. Просто нам нужно все это использовать правильно. А они когда-то ранее использовались вообще? В Казахстане? Да, в советское время. Да, большая часть, она и, скорее всего, она использовалась и во времена кочевников, то есть тогда, когда поголовье было намного выше, это же все в крови у нас сидело. За счет этого как бы и народ жил, и развивался, и процветал, и мог там защищать огромные свои границы, да? Поэтому я уверен, что эти все, большая часть земель она использовалась, просто нужно теперь к этому ко всему вернуться. Да, можно я добавлю по поводу пастбищных земель. Дело в том, что пастбищные земли у нас, как вы тут говорите, да, 30% используются, но все они не одинаково качественные. И дело в том, что некоторые люди правильно используют их, а некоторые неправильно. Некоторые на свою территорию количество скота берут очень больше, чем количество гектаров пастбища. Из-за этого происходит эродирование пастбищных земель. Да. И мы вот совместно с Министерством сельского хозяйства Казахстана, США, на НОС и наш университет проводим с этого года оценку пастбищных земель, используя новые технологии, как вот говорили Егор. Мы учим новых технологий наших специалистов по оценке пастбищных земель. И также у нас сталкиваются сложности, потому что эти же специалисты использовали старую свою методику и иногда противятся, используют эту новую. Но что вот новая хороша, тем, что просто вбиваешь эти данные по оценке и получаешь уже результат, а еще и рекомендацию для того, чтобы улучшить. Как бы у нас в будущем очень большие планы для того, чтобы улучшить наши пастбищные земли, для того, чтобы использовать их все. Да, я еще хотел добавить, вот, кстати, сколько использовано, да, например, по кукурузе, можно сказать, в советское время была популяризация, да, кукурузы, и сеялось больше 1 миллиона гектар. Сейчас в Казахстане всего лишь 150-140 тысяч. Потому что как бы мы потеряли генетику в свое время, когда был развал Советского Союза. Считайте, вот 15-10 лет что-то разворовало, что-то исчезло. Соответственно, сейчас в данный момент такой генетики высокопродуктивных поставлено. И вы видите перспективы, как бы со 150 тысяч гектар подняться до 2 миллионов. А что для регулируется? Правильная генетика, высокопродуктивные, вот если по кукурузе, например, гибриды и правильная агрономия. Потому что в Казахстане мы вот с Эдвардом ездили по Алматинской области, по Северному Казахстану.
при разговоре с фермерами мы заметили, что фермеры хотят просто так бросить семена, чтобы она сама выросла и на севере дала 10 тонн, да, зерне. Но это нереально, это неправильно, потому что правильное агрономическое сопровождение должно, правильное внесение гербицидов, удобрений и так далее. В таком случае только можно будет получить. Поэтому мы над этими вот как раз таки будем работать, чтобы обучить наших фермеров, как правильно нужно вносить удобрения, те же самые гербициды, как правильно сажать, потому что должны быть правильные сеялки. Да, и здесь что я хотел бы еще добавить, как мы сказали, да, то есть в первую очередь то, что и Серик говорит, почему раньше не использовалось, ну то есть раньше использовалось, а сейчас мы все это потеряли. Смотрите, любая отрасль, это, как правило, рынка, да, любая отрасль она начинает развиваться, начинает двигаться, когда людям, задействованным на этом рынке, выгодно этой отраслью заниматься. В определенный период мы потеряли специалистов, потеряли генетику, в определенный период там ушел, наверное, вот этот весь фокус вначале на рынок купи-продай, потом на рынок нефтянки, да, условно, то есть на какие-то те рынки, которые дают рентабельность быстрее, ну и в определенном периоде выше, да. И поэтому, соответственно, как бы, грубо говоря, вот как происходит, вот ты собрался заниматься фармингом, ну то есть фарминг это растениеводство, да, для целей продажи, там, скажем, выращивать, продавать ячмень, ту же кукурузу, приобретаешь землю, вкладываешься, допустим, 10 тысяч, 20 тысяч гектар, покупаешь технику, еще вложился, инфраструктуру построил, людей нанял. То есть, ну, грубо говоря, ты на эти 20 тысяч гектар ты можешь там проинвестировать там, от 10 там, до 15 миллионов долларов, да, чтобы правильно дальше развивать и получать результат. И ты планируешь там, при лучшем случае там, за 5, 6, 7 лет это отбить, и это нормально. Но так как у тебя нет сильной команды, ну то есть если 30 лет, там, 20 лет аграрка была непопулярна, то какая сильная команда там будет речь, да, там, да, у нас финансисты суперсильные, да, потому что был период, когда банковский рынок, да, очень был, бумил, да, и многие хотели в банки идти, а, соответственно, если хотят, почему хотят? Потому что это престижно, много зарабатывают, а если хотят, соответственно, лучшие студенты, они там прокачивают свои знания, чтобы там пойти в тот же банк. То же самое там с нефтянками, да, там, и с разными отраслями, но не агро. Там, в агро шли там более по остаточному принципу, да, ну и, соответственно, вот ты как бы все свои инвестиции ты там ставишь на острие там знаний вот этого агронома, знаний там инженера, знаний там твоего там производственного директора, да, вот этой командой, которую ты отдаешь, говоришь, давай теперь будем работать. Но потому что знаний нету и не осталось, просто ты эти деньги теряешь. Соответственно, это происходит с одним инвестором, со вторым, с третьим, потом интерес вообще падает. Теперь, чтобы это правильно раскачивать, нужны примеры. Вот у нас там то же самое, как на Украине, да, было, когда холдинг начинает раскачиваться, и ты начинаешь там сильную команду формировать, это видят другие компании. То есть им же интересно, условно, почему эта компания она, там, получает, там, я не знаю, в кукурузе на зерно там, 11-12, да, там, а мы получаем 5. Уже собственники встречаются, разговаривают, он понимает, что новые технологии используются, новая команда, и идет цепная реакция. И в Украине она реально пошла. То есть если 10-15 лет назад там, учиться там, идти на агронома, это было западло, да, там, в плане, там, если, грубо говоря, не осталось места в каких-то юридических, экономических специальностей, там кто-то там, я не знаю, может, из-за системы грантов, кто-то еще из-за чего-то, да, что сейчас вот, может быть похоже, да, на тенденцию в Казахстане, шли по остаточному. Теперь рынок, когда развился, там очень много ребят изначально идут в аграр. Потому что у всех есть примеры, там у меня дядя Леша, он там отучился, сейчас там в таком-то холдинге работает главным агрономом, зарабатывает 7 тысяч долларов, в год 4 месяца путешествует по миру, потому что он постоянно изучает новый мировой опыт, пользуется там, я не знаю, большим авторитетом в компании и прочее. Да, и много таких, да, там, главные инженеры. Соответственно, ребята это видят, они туда подтягиваются. Поэтому эта эволюция, она у нас в Казахстане будет однозначно. Она все равно будет происходить. И вот то же самое, то, что Серик про семена говорил, да.
почему вот нам бы не самим, да, почему именно вот мы пригласили там Эдварда, почему вместе здесь с ними развивать? Потому что, опять же, эти знания немного потерялись, да, то есть технологии, как правильным семеноводством заниматься, селекцией. В Америке они сохранились. Да, мы можем просто купить семена с Америки, но если ты хочешь здесь развивать, скажем, для гибридов, я уверен, потом Эдвард Сериков подробнее расскажет, но смысл такой, что тот ноу-хау, который, допустим, в Америке разрабатывается из семян, он сначала проходит там, через Восточную Европу, еще откуда-то, и к нам приходит для его изучения, когда там это там, семена там, 10-летней, 15-летней, 20-летней давности. То есть, там, условно, ты здесь хочешь заниматься, там, я не знаю, правильным программированием, а тебе там вот так, обернувшись, приходит там, вот такой там, ноутбук, да, который с самым беспонтовым процессором, и тебе нужно с ним решать задачи, которые есть сейчас. Мир-то меняется. И поэтому вот мы здесь и обсуждали, уговорили Эдварда, создали совместный бизнес, чтобы вот этот ноу-хау делать в Казахстане. То есть они будут гибриды, сои, кукурузы, там, других семян выращивать в Казахстане, и это будет ноу-хау, который к нам будет не будет через 20 лет возвращаться, а именно здесь будет появляться. Поэтому, и это вот, ну, как бы, наверное, к вашему вот вопросу касательно того, что сельхозземли не используются, соответственно, когда все эта тема закрутится, всем начнет выгодно заниматься, и вот как и Майра сказала, то есть уже люди будут анализировать, какая земля хорошая, какая нехорошая, за эту землю начнется конкуренция, и как бы рынок он уже сам себя у нас здоровит. Вот вы сказали, то, что в Украине с молодыми ребятами ситуация изменилась, то, что там кто-то дядя Леша, кто там что-то зарабатывает и так далее. Был ли помимо этого какая-то, не знаю, условно какой-то ребрендинг, да, то есть видение на этой профессии, планируете ли вы там в Казахстане, там на уровне страны, чтобы там ребята были заинтересованы в этой сфере? Да, это здесь само собой, то есть, ну, да, потому что сегодня мы здесь, хотим об этом рассказать вам, нам вот как раз лидершип в этом плане помогает. Мы, в принципе, сейчас активно будем участвовать на всех агросаммитах и сборах по обсуждению вообще тенденций в агро, да, в Казахстане, что мы хотим делать, как и прочее. И, ну, ребрендинг, он по сути как происходит, да, то есть самый лучший будет ребрендинг, если наша группа, часть агро, будет добиваться успехов, и народ просто сам будет желать присоединиться. Потому что вы сейчас, как бы он может немного так чуть относиться там со скепсисом, да, к индустрии самой, но ребята, там все мои друзья, которые вот закончили университет там около 8-7 лет назад и работали там в разных отраслях, как я говорил, там и высокодоходных, и за рубежом, и в четверке, и в иностранных компаниях, сейчас прям все чаще звонят, спрашивают, есть ли какие-то вакансии, там вот хотелось бы к команде присоединиться, где можно вместе поработать, поэтому мне кажется, это вещь, ребрендинг, как ты говоришь, он сам уже произойдет. Вы говорите, проводилась работа в виде с Украины. У вас была работа более консалтинговая по отношению к тем ребятам, с которыми вы работали, или больше какой сфере? Или вы прям прикладная вместе ходили, вместе работали с ними, поднимая их вообще агросферу? Нет, я имел в виду про компанию, то есть, само собой, там индустрия сама двигалась, потому что все в этом направлении развивались. Но у Украины, я думаю, у них другой момент, то есть у них, так как нету таких там больших сырьевых запасов, они понимали, что там один из путей у них там развития – это сельхозка. И просто когда мы пришли туда в 2011 году, там существовала команда, но не хватало где-то системности, где-то не хватало именно правильных кадров на правильных местах, да, то есть, потому что в компании тоже очень важно, когда люди видят, что на каждом месте, допустим, тот же руководитель, он достойный, то есть он достойно выбран, правильно выбран, он людей мотивирует, то есть характер может быть разный, да, там у руководителя, хороший, плохой, но главное, он должен быть справедливый.
Поэтому, по сути, наша работа была, когда мы пришли туда, проанализировать правильно команду, ситуацию, атмосферу в команде, с рынка забрать таких более сильных, размыть команду этим, чтобы они друг у друга учились. И вот за счет этого как бы само себя оздоравливало. Да, вот тогда получается, смотрите, тот опыт работы, который вы получили в Украине, он может быть прикладным к менталитету связанного агросектора Казахстана? Абсолютно. Ну, мы все с Советского Союза, поэтому, конечно, он не только может быть прикладным, а сейчас с нашего украинского проекта в Казахстане работают порядка 10 человек, уже где-то год примерно. Поэтому мы там хотим, ну, такие даже мелочи, да, условно. На каждую уборку привлекаются механизаторы. От того, насколько механизаторы относятся к своей работе, зависит там большая вещь, да, то есть по сути ты покупаешь трактор John Deere, который стоит $500 000, садишь туда механизатора, если это механизатор, ну, не особо дисциплинированный, не знает, что он хочет там правильно делать, там, или как-то небрежно относится, да, к твоей машине, по сути твоя машина за $500 000, она может быть испорчена. Тут микс отношения и знания. Поэтому мы там вплоть до механизаторов хотим на один из периодов там уборки там посевной пригласить ребят с Украины, чтобы, скажем, у нас на участке работало там 3-4 ребят оттуда, именно тех, и не просто всех подряд, а именно лучших там, да, и 5-6 наших местных будут работать. И чтобы они вместе работали, друг друга учились. Перенимали вообще само отношение к технике, там, оно же все на таких мелочах строится, там даже вот мы ребят приглашали, там главного инженера, да, у них там прям у каждого инженера есть там свой набор ключей. Он за этот набор ключей отвечает, он его чистит, моет, всегда там при себе держит. И вот с таких прям мелочей оно идет само все производство. Поэтому эту культуру надо поменять, когда ты у других это видишь, ты уже быстрее учишься. Плюс мы своих ребят уже 2 раза в Украину отвозили. То есть они там командой, человек 10-15 поехали, агрономы, производственники, посмотрели, как там это все происходит. Ну и тоже такие заряженные приехали. Вот я еще хотела, Ага. очень заинтересовалась по поводу трудоустройства. А как вы не могли бы статистику сказать, ежегодно сколько вы, например, набираете кадров на новую вакансию? Смотрите, все же идет от периодов компании, да, у нас сейчас компания, она активно растет и период становления проходит. Но вот, допустим, если говорить про компанию Кассиц, Серик, если про компанию Кассиц говорить, сколько вы где-то в ближайший год-полтора, сколько вы, человек 30-40 точно наберете, да? Поменьше чуть-чуть. У нас как бы цель такая, что мы сейчас будем искать на позицию агронома, ребят молодых. Самое главное критерий — это teachable, который обучаемый. Потому что, вот как я до этого говорю, проблема с взрослыми людьми, то что они обучались по советской программе, и когда им говорят, что на севере можно выращивать кукурузу на зерно и применять технологии ноутил, они говорят, нет, это невозможно. Но данную, как говорится, практику, технологию используют в Америке и в Канаде. 99% перешли на ноутил. Вот. Поэтому их тяжело обучать. И мы планируем, в следующем году минимум 4-5. Также мы планируем затем отправить ребят в Америку, к Эдварду на практику, обучить его и, соответственно, применять затем этот опыт. Потому что мы планируем, что у нас будут агрономы на разные участки Казахстана. Кто-то будет локироваться, например, на юге Казахстана, чтобы он был просто профессионалом. Он знал почву, тот же самый уровень осадков, то что это все, подобрать правильный гибрид для определенной территории, нужно знать все эти даже минимальные данные по осадкам, по температуре, да. Другой человек будет находиться на севере Казахстана, другой человек будет находиться на восточной части Казахстана, кто-то на юге. Соответственно, у нас все ребята будут распределены по Казахстану. И чтобы обучиться чему-то, вот это вот переезжает в Казахстан. Я сам, честно говоря, не агроном, не сельхоздеятельности, да, у меня разный опыт. Я и в Big Four работал, я и в телеком работал, и в горнорудке работал, сейчас вот в агросекторе.
И за это время я очень много чему уже научился у Эдварда. Я уже сам себя чувствую агрономом. Потому что Эдвард легким языком объясняет это все. То, что я даже говорю, не агроном, я начал понимать и разбираться. Я уже говорю, о, это, видимо, из-за жары, наверное, как бы опыление правильно не произошло. Соответственно, на самом деле Эдвард очень такой открытый человек, он делится, никогда не скрывает, да, ничего. Он человек мира, да, человек, который рад поделиться и кому-то обучить.